А это видео я хочу посвятить остатку мая, который нам всем предстоит пережить. Сегодня 15 мая 2024 год, середина этого коварного, опасного месяца, в чем мы смогли убедиться по погоде в первую очередь. Я вам говорил, что май начался в день Иуда Искариотского, в день Страстной среды. Ничего хорошего это не сулит. И вот предательство мая, казалось бы, теплого месяца, все эти снегопады, все эти заморозки, гибель урожая, пересев, все эти нервы, все это покалеченные машины, упавшие от упавших деревьев, все эти шторма, ураганные ветры, сломанные крыши, сорванные, сломанные, пострадавшие люди, раненые, погибшие – это все май месяц. Вот таким он и должен был быть, раз начался в такой особый, коварный, тяжелый день, как сегодня, в среду. Значит, что нас ждет в середине мая остатки, то есть последние 2 недели весны? Я вам хочу напомнить, что 24 год высокосный – это год Юпитера, апостольский год. Высокосный. Юпитер – это воздух, огненный воздух, теплый воздух. И столкновения холодного и теплого воздуха, воздушных масс, будут продолжаться весь май. Значит, сейчас нас ждет нападение, так, атака теплого воздуха, сильные ветра, ураганы, порывы ветра, опасные события, связанные с этим. Весь 24 год – это ветер, ураганы, смерчи, приливная волна, селевые потоки, лавины, камнепады, град страшный и масса других перепадов температур, которые нас ожидают, как в остаток мая, так и весь 24 год. Я говорил, что и холод, и жар, и лед, и пламень столкнутся в мае месяце, он именно этим и опасен. А еще это порывы ветра, которые несут огонь, значит, пожары во второй половине мая усилятся и будут еще большими, чем в апреле, когда они начались в конце, в самом, и тем более в начале мая. Поэтому запреты посещения лесов, отдыха на природе и так далее, эти неприятности. Ну и плюс потери домов, имущества, домашнего скота и так далее и тому подобное. Очень большие проблемы остаток мая на дорогах, пробки, выезд на отдых, отпуска, забитые вокзалы, аэровокзалы, железнодорожные, забитые машинами пробки. Все будут выезжать и куда-то отдыхать, ехать и так далее и тому подобное. Огромные перегрузки всех коммуникаций. Это особенность второй половины мая. Каждый год, а в этом году особенно это опасно из-за погоды, опять же, сильных порывов ветра, аномалий, форс-мажоров и так далее. Плюс сюда входят СВО, обстрелы, как мы видим, значит, мостов, плотин они пытаются взорвать, хохлы нам навредить, транспортную коммуникацию нарушить и так далее. Пожалуйста, будьте аккуратны, внимательны и бдительны. Плюс огромные события в экономике, подписание важных договоров, военных, гражданских, собирается сила мировая, значит, столкнуться друг с другом. Китай, Россия и наши союзники с одной стороны, и Западная Европа, остаток там мира англосаксонского и Америка против нас. И сейчас экстренно весь остаток мая они будут суетиться, подписывать эти договора. И поставки. Нарушение этих поставок, форс-мажоры во время перемещения грузов и товаров, риск больших авиакатастроф до конца месяца, аварий много будет, самолеты частные, гражданские, военные. Это плохой месяц, остаток мая, вот 2 недели для военной авиации, транспортной авиации, грузовой и риски для гражданских судов. Так что будьте бдительны, осторожны, молитесь, креститесь, благословляйтесь. Не стесняйтесь перекреститься перед тем, как отправляетесь в дорогу, и не стесняйтесь брать благословения. Все эти молитвы, все прописаны, все есть у нас в молитвословах. Надо просто уметь этим пользоваться, чего я нам всем и желаю.
Значит, ну и расходы, выпускные балы, цветы, букеты, костюмы, платья, само собой подарки учителям, премии там разные и тому подобное. Как я говорил, май расходный месяц. Я это даже по своей работе чувствую. Люди расходуют больше денег не на прогнозы, а на бытовые текущие события. Праздники первомайские, 9 мая. Сейчас копят деньги на выпускные балы и вечера, на отпуска откладывают и тому подобное. Вот это май всегда был, есть и будет. А высокосный год особенно. Поэтому будьте осторожны и терпимы друг к другу. Будьте бдительны, не теряйте имущество, следите за ним. Махинаторов, мошенников, аферистов, карманников и тому подобное очень-очень много в этот период времени. Внезапные потери материального имущества тоже распространенное явление. Еще раз Христос воскресе, с праздником. Мы продолжаем праздновать пасхальные дни до Пятидесятницы. Жду на приеме, записывайтесь, не стесняйтесь, жду донаты. Комментируйте, ставьте лайки, распространяйте это видео. И до встречи!